Здравствуйте! Тема нашей сегодняшней лекции – образ царицы Русудан в средневековых исторических нарративах. О царице Русудан обычно вспоминают гораздо реже, чем о ее известной и прославленной матери царицы Тамар. Родилась Русудан в 1193 году. Она была вторым ребенком. В ранних годах жизни Русудан известно очень мало. Мы знаем о том, что когда она была еще совсем девочкой, Ширваншах Ахситан сватал ее за Ильдегизида, эмир Эмирана Умара. Однако царица Тамар отвергла это сватовство. В более позднее время, уже в период правления ее брата Георгия Лаша, за Русудан сватался, на ее руку претендовал один из знатных представителей династии Аюбидов. В это время аюбиды правили в Западной Азии, им принадлежали очень большие владения. Основателем этой славной династии был Салах ад-Дин, больше известный по латинским источникам как Саладин. Однако и этот брак не состоялся. Почему это сватовство было отвергнуто, источники нам не сообщают. Русудан пребывала при дворе своего брата Георгия Лаши. Во время его правления привычный миропорядок рушился. Проходило это все очень стремительно, потому что появились у границ царства абхазских багратидов степняки, завоеватели монголы, которые в течение правления Георгия Лаши дважды нарушали границы Абхазского царства. В одном из сражений с монголами Георгий Лаша получил тяжелое ранение. В 1222 году Георгий Лаша озаботился устройством брака своей сестры с традиционным союзником Абхазского царства Ширванским шахством. А в это время ширванским шахом был Гишас ибн Фаррухзад. Для того, чтобы организовать свадьбу, Георгий Лаша лично отправился в Багаван, однако 18 января 1223 года он скончался. Смерть в таком раннем возрасте, скорее всего, была вызвана последствиями того ранения, которое он получил в битве с монголами. Находясь на смертном одре, Георгий Лаша, согласно источникам, назвал своей преемницей сестру Русудан. Дело в том, что за время своего правления Георгий так и не удосужился вступить в брак. У него не было законного наследника. Единственным ребенком был незаконно рожденный сын, и он особых прав на престол не имел, потому что его мать была не просто там наложницей Георгия Лаши, на тот момент она состояла в законном браке. Церковь настояла на удалении этой женщины от двора, и наследник, ну не наследник, а незаконно рожденный сын Георгия Лаши, которого звали Давид, был передан на воспитание Русудан. То есть воспитанием сына Георгия Лаши занималась его сестра. После того, как Георгий Лаша был погребен в Гелате, состоялась коронация Русудан. Как нам описывает источник, коронация прошла торжественно, на ней присутствовали представители знати как нижних, так и верхних земель, то есть и западной, и восточной части государства абхазских багратидов, присутствовали католикосы, и Русудан стала законным правителем царства. При этом нужно отметить, что ее права на престол ни в коем случае не оспаривались. И хочу сказать, что в изображении летописца эта коронация прошла как вполне обычное, привычное событие, несмотря на то, что на престол вступала женщина. Видимо, это было вызвано тем фактом, что к женскому правлению знать уже была достаточно привычна, был перед глазами пример успешного женского правления, имеется в виду мать Русудан Тамар, поэтому пребывание у власти женщины было встречено вполне спокойно. Уже в 1224 году Русудан сочетается браком. Ее избранником стал
представитель династии сельджукидов, брак был совершен при следующих обстоятельствах. У нас есть изложение как мусульманского автора, так и, собственно, взгляд изнутри Абхазского царства. Значит, согласно столетней летописи, знатный сельджукид, ставший мужем царицы Русудан, он являлся младшим сыном правителя Эрзерума и находился в это время в заложниках на территории царства абхазских багратидов. Выбор его в качестве супруга столетняя летопись объясняет личной симпатией Русудан. Но мусульманский автор Ибн Аль-Асир по-другому подходит к этому вопросу. Он говорит о том, что Русудан занималась поиском приемлемой кандидатуры для вступления в брак, и ей хотелось, чтобы ее будущий супруг происходил из влиятельного знатного рода, и в данном случае представитель сельджукской династии для этого подходил. Узнав об этом, правитель Эрзерума предложил Тамар в мужья своего младшего сына. Правителем Эрзерума тогда был Мугис-ад-Дин Тогрул-Шах. Но Русудан и ее окружение ответили, что брак не может быть совершен, поскольку сельджукский принц исповедует мусульманство. Тогда произошло совершенно немыслимое для исламского мира событие, как об этом говорит Ибн Аль-Асир. Правитель Эрзерума повелел своему сыну сменить веру, принять христианство ради женитьбы на Русудан, что и было сделано. В этом, что касается имени мужа Русудан, то в разных источниках приводятся разные имена. То есть одни источники называют его Мугис-ад-Дином Тюркан-Шахом, другие – Давудом. Тут вот существует разночтение. Однако после принятия христианства он принял имя Дмитрий. В браке Русудан и ее супруга Сельджукида родились двое детей – сын Давид и дочь Тамар. Но брак этот продлился всего 3 года, поскольку супруг Русудан обвинил ее в достаточно вольном поведении, Русудан приняла решение взять его под стражу. Скажу сразу, что после того, как произошло нашествие хорезмийцев, Джалал-ад-Дин отпустил на свободу мужа Русудан, но он, к его ужасу, отправился в Кутаиси к своей бывшей жене, но к этому времени она уже вышла замуж вторично, и, соответственно, о возобновлении брака с сельджукидом уже речь не шла. Столетняя летопись старательно умалчивает моменты, связанные с личной жизнью Русудан, но благодаря мусульманским авторам мы знаем, что Русудан повторно вступила в брак с лицом незнатного происхождения. Родом он был из Алании. После развода с ним Русудан намеревалась выйти замуж за некого мусульманина из Генджи, но знать Абхазского царства во главе с главнокомандующим войсками Иваном Харгдзели воспротивилась такому решению царицы, и этот брак не состоялся. Хочется обратить внимание на такой очень важный факт. Летописи совершенно хранят молчание по поводу административной или военной деятельности супругов Русудан. Если отец Русудан, супруг царицы Тамар, принимает активное участие в делах государства, является главнокомандующим, советником своей жены, то в данном случае источники полностью хранят молчание по поводу мужей Русудан об их какой-либо деятельности на управленческом поприще или на военном поприще. Более того, мы не видим их в качестве соправителей или не видим их в качестве носителей титула царя, что было обязательно и необходимо в случае брака с венценосицей. И собственно, получается, они находятся полностью в тени женщины-монарха.
Отсюда мы делаем вывод, что Русудан была вполне полноправным царем, и носила она так же, как и ее мать, титул царь и царь царей, то есть мужские титулы к ней прилагались. И монеты тоже бились в период правления Русудан без указания имени ее мужа, ее супруга или же кого-нибудь из мужских представителей династии. Но в то же время следует отметить, что правление Русудан пришлось на очень тяжелый период. Потому что после того, как монголы на время отступили от границ царства абхазских багратидов, уже в 1225 году оно подверглось нападению хорезмийцев. Ну, как вы, наверное, знаете, государство Хорезм было разбито монголами, и сын Хорезмшаха Мухаммеда закрепился в Западном Иране. Он сумел сохранить армию и начал завоевательные походы против стран Малой Азии и Кавказа. Очень быстро поставил под свой контроль территорию Азербайджана и оказался у границ царства абхазских багратидов. Узнав о намерении хорезмийцев начать агрессию против ее царства, Русудан срочно собрала войска и, вручив главнокомандующему Ивану Мхардзели царское знамя, отправила их на войну. Военное столкновение, битва между хорезмийцами и войсками Русудан произошла в местечке Гарни в 1225 году и окончилась победой хорезмийцев. После того, как Джалал-ад-Дин одержал победу, он обратился к сыну Ивана Мхардзели, которого звали Авак, с предложением встретиться в крепости Бджни. На встрече, как нам повествует летописец, Хорезмшах Джалал-ад-Дин рассказал Авагу о древности своего рода, о своих военных победах, и в итоге, в заключении беседы, сказал ему о том, что в вашем царстве нет царя, вами правит женщина, и я делаю ей предложение, пусть она за меня выходит замуж, и я буду вашим правителем. И Авак довел до сведения царицы Русудан данное предложение, и, как говорит летописец, Русудан с возмущением отвергла это предложение. Почему это было сделано? Потому что если Русудан приняла бы предложение Джалал-ад-Дина, то фактически главой царства абхазских багратидов становился бы правитель Хорезма. И, соответственно, она лишилась бы, в общем-то, своих полномочий. Кроме того, она защищала интересы своего сына Давида, которого видела в качестве своего наследника. Поэтому Джалал-ад-Дин продолжил свои военные действия, и 9 марта 1226 года им был захвачен Тбилиси. Сама же Русудан загодя удалилась в Кутаиси, и хочу сказать, что большая часть правления Русудан, в общем-то, проходила при ее присутствии именно в Кутаиси. Это было вот и при нашествии хорезмийцев, и в дальнейшем, когда государство абхазских багратидов подверглось нашествию монголов. Русудан, опасаясь за права своего сына, в 1230 году короновала своего 5-летнего сына Давида. Коронация прошла в Кутаиси. Обращаю внимание, что на этой церемонии присутствовали только представители знати и духовенства западной части царства. То есть те земли абхазских багратидов, которые находились в Восточной Лихи, не принимали участие, представители знати и духовенства этой части, в этой церемонии. Монголы вынудили Джалал-ад-Дина, в общем-то, оставить территорию Закавказья, но пока в течение нескольких лет Джалал-ад-Дин присутствовал, и в том числе держал под своим контролем Тбилиси, дважды он предпринимал военные экспедиции, как пишет его секретарь Анна Сави, в земли абхазов. Для чего он это делал? То есть, скорее всего, он
возможно, хотел захватить Рус-Судан и таким образом свою власть распространить и на западную часть царства абхазских багратидов. Но это ему не удалось. В одном из сражений с монголами он потерпел поражение, бежал и во время бегства погиб. После того, как значит, хорезмийцы оставили Закавказье, Рус-Судан получила возможность вновь поставить под свой контроль так называемые верхние земли, то есть восточную часть своего государства. Но мирная передышка длилась очень недолго, потому что уже в 1236 году свои завоевательные походы начали монголы. И к 1240 году они оккупировали уже значительную часть восточной части царства абхазских багратидов, и Рус-Судан по традиции пришлось отправиться в Кутаиси. Здесь, находясь в Кутаиси, Рус-Судан пыталась наладить отношения с папским престолом, которые уже и контакты эти были завязаны еще при жизни ее брата Георгия Лаши, который обещал папе Ганурию III принять участие в крестовом походе. Царица Рус-Судан состояла в переписке с папой римским Георгием IX. Ее письмо к Георгию IX не сохранилось, но в ответном письме он говорил о том, что в данный момент папский престол не может организовать крестовый поход против монголов. И, в общем-то, Рус-Судан поняла, что какая-то надежда со стороны Запада, какая-то помощь ей оказана не будет. Тем не менее, она пыталась организовать антимонгольскую коалицию и привлечь в нее династов в Малой Азии. Правда, к сожалению, из этого ничего не вышло. Монголы были очень сильны, и в указанный период получается, что царство абхазских багратидов оказалось разделенным на восточную часть, которая находилась под контролем монголов, и западная, которая находилась под контролем абхазской короны. Хочу отметить, что американский исследователь Тимоти Мэй очень правильное вот такое делает вывод и о том, что во время завоевательных походов монголов в 30-е годы XIII века, за исключением Рус-Судан, все остальные правители признали свою зависимость от монголов. То есть единственный правитель и женщина, которая не признавала зависимость от монголов. Несмотря на то, что представители восточной части царства, там крупные династии, такие, скажем, как тот же Аваг Мхардзери, признал над собой власть монголов, ну и восточные земли, в общем-то, контролировались монголами. И он уговаривал очень царицу признать над собой власть великого хана, но она категорически отказывалась. Тут надо отдать должное Рус-Судан как дипломату. Дело в том, что территория Южного Кавказа и Малой Азии была захвачена монголами, но контролировалась на тот момент не чингизидами, а просто наёнами, то есть монгольскими князьями Чурмаканом, а позже Байджу. А ближайшие земли, которые контролировались чингизидом, это были земли Улуса Джучи, которыми правил Бату-хан. И царица Рус-Судан понимала, что между вот этими наёнами, которые контролируют Закавказье, и чингизидом Бату существуют некие трения, потому что так как князья Чурмакан и Байджу не являлись чингизидами, они, хоть и всячески декларировали там свою зависимость от великого хана в Каракаруме, были достаточно свободны в своих действиях на завоеванной территории, и Бату всячески хотел распространить свою власть и на эти земли тоже. Вот эту тенденцию уловив, Рус-Судан принимает такое решение. Она отправляет делегацию к Бату в Сарай, то есть она решает не иметь дела с монгольскими наёнами, а решает установить дипломатические там отношения с Чингизидом. Делегация, которая отправилась на переговоры, возглавлялась ондитским епископом Арсеном. Они очень удачно провели переговоры. По результатам этих переговоров Рус-Судан признавала, что восточная часть ее государства контролируется монголами и обязана выплачивать монголам
обязана выплатить монголам 50 тысяч золотых монет перперов и также принимать участие в военных экспедициях монголов. Что касается западной части, она осталась под контролем Русудан. Бату дал разрешение Русудан и ее сыну Давиду возможность вернуться в Тбилиси. Это, конечно, очень не понравилось наёнам, которые контролировали эту территорию, но они ничего, в общем-то, поделать не могли в этот момент. С другой стороны, по сложившейся традиции, в ставку Бату для принесения присяги должен был кто-то отправиться из носителей верховной власти. Сама царица Русудан ехать туда не хотела. Как пишет армянский историк Киракос Ганзакирцы, царица, ну, как он это объясняет со своей точки зрения, царица Русудан была очень красивой женщиной, и она не хотела быть опозоренной. То есть на самом деле это подоплека была совершенно другая, потому что царица Русудан, отправившись, скажем, на встречу с кем-то из наёнов или же к Бату-хану, или даже в Каракарум, она могла быть принуждена к браку. И через брак ее супруг мог претендовать и на западную часть царства, которая еще не контролировалась монголами. В общем, еще раз говорю, что Русудан признавала власть монголов только над той частью своего царства, которая была завоевана ими силой оружия. И, соответственно, западная часть государства находилась полностью под контролем абхазской короны. Ну, Русудан решает отправить своего сына Давида к монголам, то есть к Бату. Вот, сопроводим его достаточное количество представителей знати, и, значит, конечно, с большой тревогой она это делает. Посольство отправляется к Бату для того, чтобы Давид Нарин принес, тогда еще просто Давид, принес присягу, но хан Бату переадресовал его в Каракарум и отправил его к хану Гуюку. Обеспокоенные наёны, которые, конечно, не хотели, чтобы там Русудан или ее сын Давид получили благословение и ярлык на правление от Бату или же из Каракарума, решили своего кандидата выдвинуть. И тут они вспомнили о незаконном сыне Георгия Лаши. Надо сказать, что и грузинские историки, и армянские летописцы всячески обвиняют Русудан в том, что вот она удалила от двора своего племянника для того, чтобы он не составил конкуренцию ее сыну. Но эти все обвинения абсолютно беспочвенны, потому что если бы не действия представителей знати верхней части царства, верхних земель, восточной части царства и монголов, наверное, о Давиде бы никто не вспомнил. На самом деле, в 1240 году Русудан выдает свою дочь Тамар за правителя Канийского султаната Гиасаддина Кайхосрова II. И ее дочь отправляется с большой свитой в Кайсери, где в эту свиту входит также и ее двоюродный брат, то есть незаконно рожденный сын Георгия Лаши, племянник Русудан. Он сопровождает свою сестру в Кайсери и остается там на службе у канийского султана. Мы знаем из источников, что он был там в достаточно большом почете, но затем якобы там следует такой легендарный отрывок, что по навету он оказался в тюрьме, откуда его, вспомнив о его существовании, вызволили монголы, и в качестве возможной альтернативы законному наследнику Давиду отправляют его тоже в Каракарум. То есть двоюродные братья там встречаются. И, конечно, без сомнения, права на престол Давида, которого монголы назвали Нарин, это сын царицы Русудан, они были бесспорны, потому что он был рожден в законном браке, и уже в 5-летнем возрасте он был коронован. Но
значит, Давид Улу, то есть его двоюродный брат, сын Лаше, обосновывал свои права на престол, что он является сыном царя, то есть он как бы продолжатель мужской линии, и для монголов, по его мнению, как он там, значит, монгольским властям объяснил, что должно быть неважно, что он рожден не в законном браке, главное, что он рожден царем. А пока получается так, что пока Давид находился, сын Русудан находился вместе со своим братом в Каракоруме, Русудан получала постоянно приглашение и от Бату хана, и от Найонов, и со стороны великого хана явиться к ним. И Русудан понимала, что это может быть чревато для судьбы Абхазского царства, и она стала понимать, что ее сын намеренно задерживается там в Каракоруме, потому что монголы надеются на ее приезд. Это была очень, конечно, большая опасность, она предпочитала за пределы своего государства не выезжать, и как нам сообщает Киракос Ганзакерцы, она решает принять яд для того, чтобы уйти из жизни и таким образом лишить монголов возможности не силой оружия завладеть, по крайней мере, западной частью государства. Ну, другие источники ничего нам об этом не сообщают, просто констатируют смерть царицы Русудан в 1243 году. Но я думаю, что то, о чем пишет Киракос Ганзакерцы, вполне имело место быть, то есть этого исключать совершенно невозможно. Хочу обратить внимание на такой очень важный факт. Изучение периода правления Русудан, оно очень важно с точки зрения того, как, для того, чтобы понять, как без прикрас осуществлялось женское правление. Почему? Дело в том, что период правления царицы Тамар чрезмерно глорифицирован. То есть царица Тамар стала таким образом идеального правителя. Ей посвящено большое количество панегиристических сочинений, то есть она всячески возвеличивалась. И какие-то, может быть, не очень приглядные моменты ее правления или ее личности, они затушевывались. И очень трудно под этой лакированной, в общем-то, действительностью, которая подается нарративами эпохи царицы Тамар, выявить реальные черты человека. А в то же время в период правления Русудан, так как пришелся на очень такой сложный период, в общем-то, который считается неудачным, потому что царство оказалось на грани раскола, подвергалось постоянно нападениям, но это просто период правления Русудан пришелся на период монгольского нашествия, харизмийского нашествия, и поэтому вот так просто судьба сложилась, что Русудан не была удостоена какого-то там панигирика, в отличие от ее матери, но в тех нарративах, которые нам рассказывают о Русудан, ее образ более живой, в котором как бы представляет собой симбиоз как реальных черт человека, так и конвенциональных, тех черт, то есть тех черт, которые должны быть обязательно присущи носителю верховной власти. То есть какие-то негативные черты ее характера, они не затушевываются. То есть, с одной стороны, скажем, авторы говорят о ее красоте, допустим, о ее уме, в то же время говорят о ее праздности, там, неверности мужьям. И, скажем, Киракос Ганзакерцы сравнивает ее с Семирамидой, называет ее Шамирам, а, скажем, мусульманский автор Ибн Биби называет великим правителем. То есть вот разброс мнений такой достаточно большой, но в то же время вот те источники, которые посвящены Русудан, они позволяют увидеть ее, увидеть не то, что даже саму Русудан, а вот женское правление без прикрас. Если период правления царицы Тамар называется золотым веком, то век Русудан можно назвать не золотым, не золотой век царицы Русудан на самом деле, но именно это позволяет более рельефно, объемно
получить сведения о женщине-правителе, о женщине-монархе. Если, скажем, царицу Тамар постоянно сравнивают с Константином Великим, с Александром Македонским, с какими-то говорят о ее происхождении, ее славного рода от Давида Сладкопевца и так далее. В случае с Русудан мы этого не видим. Потому что когда женское правление сравнивается с мужским, это хорошее правление. А если женщина правит по-женски, то это плохо. Поэтому вот в данном случае мы не видим, чтобы Русудан когда-либо удостоилась как бы сравнения с кем-то из правителей мужчин. Но это не совсем, конечно, справедливо, но в то же время источники нам показывают, что она полновластный правитель, что она самостоятельно принимает решения по очень многим вопросам. Даже, это касается даже военных вопросов. Вот. И больше склонна, например, я как исследователь согласиться с Ибн Биби о том, что действительно Русудан это видный государственный деятель, политик и дипломат. Как уже было выше сказано, в 1230 году происходит коронация сына Русудан в городе Кутаиси. Вот именно что принимала эту коронацию западная знать. А с чем было связано, почему не принимала именно восточная знать эту коронацию? Спасибо. Ну, дело в том, что летописец это объясняет следующим образом. Знати восточной части царства, я цитирую летопись, было недосуг из-за харизмийцев. То есть это он им объясняет тем, что так как эта часть была оккупирована, в общем, в этот момент харизмийцами, они не имели возможности принять участие в этой коронации. Однако, когда после ухода харизмийцев Русудан имела возможность уже контролировать восточную часть и находиться в Тбилиси, то они совершенно четко признавали ее сына Давида наследником престола. Скажите, пожалуйста, как отреагировали феодалы Абхазского царства на угрозу монгольского нашествия? Они пытались отделиться от Абхазского царства, поддержав тем самым монголов, или же они выступили единым фронтом перед угрозой монголов? Спасибо за вопрос. Хочу отметить следующий факт. На самом деле, знать и царство абхазских багратитов в это время переживало период серьезной поляризации. Если знать восточных земель, они согласились покориться монголам, то представители знати западной части государства, они были настроены на продолжение борьбы. Приведу такой пример. Когда малоазийский правитель, султан Кони или румского султаната, который являлся зятем царицы Русудан, я имею в виду Гиасаддина Кайхосрова II, решил дать бой монголам, то главнокомандующим в битве при Кюсидаге он поставил Дардина Чачпа, Дардина Шервашидзе. И отсюда мы можем сделать вывод, что какая-то часть знати Абхазского царства могла участвовать вот в этой битве на стороне сельджуков против монголов. Вот. Правда, потерпел поражение румский султанат, но при том, что, хочу отметить, в этом же сражении знать восточной части царства во главе с Авагом Хардзели воевала на стороне монголов. То есть уже в этот период мы видим, тоже каждый взял свою сторону. Одни покорились монголам и участвовали в их военных мероприятиях, другие же хотели продолжить борьбу против монголов. То же самое был составлен Кохтаставский заговор, так называемый, в который тоже активное участие приняли представители западных частей Абхазского царства, в том числе, например, там назван бедиани, названы абхазы просто как участники этого заговора. Ну, к сожалению, этот заговор он был раскрыт и своей цели не достиг. Но был направлен на свержение монгольского владычества на Южном Кавказе. Когда мы говорим о монгольском вторжении, почти всегда во время Византии Абхазия была таким щитом и проводником в некотором смысле Византии на Кавказе. Вы говорили о том, что Русудан пытался связаться даже с римским государством на тот момент, когда находится очень далеко. А какое было положение Византии насчет вторжения Монголии, потерю одного из своих стратегических
союзников, если так можно выразиться, в лице Абхазского царства, которое было таким щитом Абхазии Да. на Кавказе. Византии на Ну, в Кавказе. это время Византия переживала не лучшие времена, и как бы являться как бы застрельщиком этого движения против монголов, взять на себя функции лидера никак не могла. Потому что, ну, уже это период, когда империя переживала упадок, и вот в данном случае, скажем, на территории Малой Азии как бы главным консолидирующим антимонгольским лидером был правитель сельджукского султаната, о котором я уже говорила, Гияс-1 Кейхосро II. На самом деле, наверное, женщине на престоле было намного сложнее, наверное, чем мужчине-монарху. И правление Русудана это показывает, но Русудан, насколько это было возможно в тех сложных геополитических условиях, с честью вышла из многих очень сложных ситуаций.